Пока горит эта спичка, расскажу 3 неизвестных вам факта о камине. Помимо дымохода у каминов делают приточный воздуховод в полу, чтобы кислород для горения брать не из помещения. Современные дымоходы делают не из кирпича, а чаще из стали. Так называемый сэндвич. Если вы видите кирпич, то чаще всего это просто декоративный слой. Безопасный камин, который не станет причиной пожара. Это дорогое удовольствие. Готовые металлические камины вместе с монтажом и дымоходом стоят около $500 000, а настоящие кирпичные – миллионы дороже.